Петушок против кашля. Кашель – весьма неприятный признак многих болезней, поэтому часто, особенно при лечении детей, используется жженый сахар от кашля. Это простое, абсолютно натуральное лекарство способно устранить мучительные приступы и значительно облегчить состояние больного. Как правильно приготовить жжёнку, чтобы она оказала благотворное воздействие при простуде? В обычную столовую ложку насыпают сахарный песок и, обмотав ручку полотенцем или другой тканью, нагревают над слабым огнем. Когда сахар расплавится и приобретет золотистый цвет, его переливают в заранее смазанную сливочным маслом тарелку или специальные формочки для формирования конфет и оставляют застывать. Этот простой метод подходит для всех категорий пациентов. Готовые леденцы необходимо рассасывать до полного растворения. Во время варки конфет надо внимательно следить за цветом плавящегося сахара, так как нельзя допустить, чтобы он почернел.